Здравствуйте! Значит, сегодня мы попытаемся вместе с вами заточить вот данный диск по дереву. Значит, необходимость это заточки возникла в результате того, что он тупой, короче. Он, сейчас вот попилим, вы видите, что он дымит, не режет ничего. Режет, да? Но будет так говорить, не так хорошо, как надо. Для этого что мы делаем? Ну, сейчас мы сначала его снимем, и потом будем использовать вот такой заточной станочек. Значит, особенность при заточке диска заключается в следующем. Ну, в принципе, так же, как, допустим, вот затачиваем ножовку, значит, то же самое. Здесь вот есть определенный развод, и, соответственно, уклон влево-вправо идет. Ну, я взял, допустим, на диске, вот, видите, вот пометку сделал, что вот здесь вот, да, уклон идет в эту сторону. И я, соответственно, буду таким образом, значит, буду затачивать. Ну, сейчас вот посмотреть, вот, видите, вот развод, значит, идет влево-вправо. И будем, значит, затачивать через зуб. Вот включаем, значит, станочек. Предварительно, значит, я станок закрепил, чтобы он не болтался. И зафиксировал его. Вот берем, выбираем, значит, наклон его. И надо затачивать таким образом, чтобы затачивался только один зуб. Вот достаточно. Вот этот зуб заточили. Один зуб пропускаем, значит, точим следующий. Не так быстро, вот таким образом и точим. Когда мы полностью пойдем по кругу, будем уже, значит, другую сторону будем точить с другой стороны. Ну вот, пожалуй, начнем точить так потихоньку. Завершили работу по затачиванию диска. Если вот посмотреть, получается, вот видите, вот везде мы его заточили. Ну и перед тем, как затачивать диск, необходимо внимательно посмотреть, чтобы не было сколов. Вот видите, наплавка твердых, значит, металла. И вот, чтобы они были все целые. Да, и обращаю внимание на то, что когда вот начинаете затачивать, берете, вот как я говорил, берем, значит, вот, допустим, вот с этой стороны точим, поставляем один зуб, желательно с хорошего упора. То здесь в данном случае можно упирать даже вот внизу, значит, упирать его. И вот видите, упор рук. И после этого мы, значит, поставляем один зубчиком. Вот одним зубчиком, потом через зубчик снова раз зубчиком. Вот таким образом. Ну, сейчас попытаемся проверить, что из этого получилось. Но надеюсь, что будет гораздо лучше, чем было. И желательно, конечно, вот это все тоже очистить, отмыть, отскоблить наждачкой можно, растворителем, чтобы было лучше. Проверим. Чуть-чуть на тонкой фанере, где-то больше. Значительно лучше, очень хорошо. Значит, делаем вывод, что каждый в состоянии поправить диск, наточить, и чтобы она пилила более хорошо. До свидания, до новых встреч.